Всем привет, дорогие друзья! И сегодня с вами я, Дима. Сегодня я вам покажу, как сделать механический камин в Майнкрафте. Давайте приступим. Давайте возьмем березовые доски и сделаем нашу как бы площадочку, где мы будем все остальное делать. Такую небольшенькую. Сделаю, вы можете не делать. Это можно, в принципе, вы вот будете дома у себя там играть. И вот можете сделать такой вот простой, но в то же время классный камин. Ой. Так. Вот. И тут давайте мы возьмем какой-нибудь красивый блок, например, вот этот, синий терракот, как там написано, или как правильнее. Терракота, вот, синяя терракота, хотя больше на фиолетовую похоже, мне кажется. Вот такая у нас площадочка получилась. А теперь приступим. Для этого мы берем поршни. Ой. Для этого мы берем поршни липкие и адский камень. Берем, выкапываем 3 блока и ставим липкие поршни так, чтобы они смотрели вверх. Вот. Так. И на них ставим наши блоки. Вот так. Даже постойте. Давайте-ка сделаем вот так. Как-то боком у нас все криво. Давайте вот отсюда уберем. А вот тут вот поставим. О, вот так лучше немного. Теперь давайте, хотя одинаково, ну ладно, берем кварцевый блок. Но как же, камин хай-тек и без кварцевого блока нереально. Так, заходим сзади. Так, где у нас? Вот они, наши остальные. И теперь мы их должны соединить. Ставим тут повторители. Теперь берем... Ой, простите, все нажимаю сюда. Берем редстоун. Ставим его вот тут. Теперь берем кнопочку. Так, кнопочку. Вот такую я возьму каменную. Вы можете брать любую другую. Так, давайте-ка, а то у нас тут небольшой такой недочет. Сейчас мы его устраним. Вот так. Ставим тут тоже кнопочку. Теперь ставим тут блок. Тут ставим редстоун. Тоже у нас кнопка. Да. И ведем вот сюда. И проверяем, работает ли у нас этот механизм. Все отлично. Теперь выкапываем вот тут 3 блока. Берем раздатчики, мы берем теперь. Так, вот раздатчик. И нам понадобится огонь.
И нам понадобится еще огниво. 3 штуки. На каждую по раздатчику. Давайте я сразу закину у них по раздатчику. Ой, то есть по огниву, не по раздатчику. Еще одно огниво. И давайте еще одно. Вот. Уже вот такое должно вот получиться. Теперь заходим опять назад к нашей постройке. Ставим тут блоки и тут блок. Ставим тут опять же наши повторители. Тут редстоун и вот тут. Теперь проверяем наш механизм. Нажимаем. У нас загорается. Нажимаем. У нас потухает. Вот, в принципе, наш механизм готов, но мы теперь его покрасивее обустроим. Ставим тут стекло. Вот так. Берем полублок кварцевый. Так, отлично. Теперь ставим вот тут 3 блока, точнее полублока, да? Угу. Так, теперь тут. Тут вот так вот. Теперь закрываем эту некрасивую фигуру, которая у меня сейчас получилась. Все у нас получится. Закрывай. Собака. Так. Что ж нам придумать? Я вот не подумал, что так вот будет. Хотя постойте. Он же ставится на блок. Вот мы сделали блок, и у нас все поставилось. И вот тут один. О! Отлично. Давайте еще, наверное, поставим для более еще красоты какую-нибудь картинку сюда. Вот такая большая не нужна. Не нужна большая ее красоты. Лучше без картины. Вот. Вот что у нас уже получилось. И теперь давайте поставим сидушечки тут такие вот. Давайте возьмем рамки и поставим. Ой, пардон. Что-то я не то сломал. Что я сломал? Или ничего не сломал? Что такое? И ставим тут. О, ну вот это совсем другое дело. Посмотрите, как это круто выглядит. Нажали на кнопку. И у нас тут такое крутое освещение. И, ребята, если у вас деревянный дом, пол можете смело делать из дерева. А вот стену не советую. Я попробовал сделать стену в обычном домике из дерева. Ну, вы понимаете, что, короче, там получилось. Тушил весь дом. И переделывал стену на каменный кирпич с монстрами. Оп, как круто. Вот мы тут такие сейчас садимся. Вот и наблюдаем. Надоело, там спать захотелось. Хотя можно и так. Так, ладно. А то я уже засыпаю. Нажимаем сюда, и у нас все потухло. И огниво у вас, кстати, будет довольно долго у вас тут сидеть, оно будет тратиться. И закрывайте вот этот весь механизм, чтобы ничего к вам там нет. Никакой ни вода никакая не проникла, ничего такое. Никакой бомж Вася у вас там какой-нибудь провод стырил. Сделайте такой на сервере какой-нибудь бомжик, который ни
ничего не знает в Майнкрафте, подбегите, схватит все, что можно из этого механизма и пойдет. Закрывайте, вот такая коробка. Если вам понравилось это видео, то ставьте лайк. И не забудьте подписаться на канал. Всем спасибо за внимание. С вами был Дима. Всем пока.